Дело в том, что вот когда мы говорим при пении, 20% звука, который издается, да, он только 20% уходит вовне, а 80% наружу. То есть тем самым массируем наши внутренние органы, дают им оздоровление и такое хорошее функционирование. Настолько оно вот, пение важно для человека. Почему? для при болезнях астмы простудных заболеваний чаще всего, в принципе, это простудные заболевания, которые благодаря хорошему дыханию, а искусство пения это имеется искусство правильного дыхания, при котором э, обязательно тренируется диафрагма, дыхательная гимнастика, обязательно идет дренаж легких, и поэтому все это функционирует и оздоровляется полностью весь организм. Поэтому всегда говорим, что вокал – это, прежде всего, профилактика простудных заболеваний. Еще если можно сказать как бы а с медицинской точки зрения, то есть э, при пении… Активно работает диафрагма. Это имеется в виду, когда мы дурально дышим. Тем самым диафрагма массирует печень и идет э, э, дренаж, легких я сказала, отток желчи. При этом улучшается обязательно э, работа брюшной полости кишечника. Поэтому, когда мы вообще в принципе говорим о медицинском образовании, да, то и говорим, что если у вас плохое настроение, вы часто болеете, и у вас напряженность усталость, Совет один. Пойте и приходите к нам.